Всем привет! Продолжаем проходить Dead Space. Ой, да. Получается, сегодня произошло не совсем приятное событие. У меня, насколько вы знаете, было две пушки. И получается то, что одна из них убежала. Как именно это случилось? Честно, хрен его знает. Вчера были гости. Может быть, не уследил, так оно шло. Может быть... Может, кто-то еще хрен его знает. Заправка жидким азотом. Начинаю синтез фермента. Фермент синтезирован. Внимание! Не глотать! Есть успехи? Да, я создал фермент. Его структура позволяет разъедать большие тела. Наверное, им думали убить ту тварь на продуктовом складе. Будем надеяться, сработает. Нет, нет! Сюда нельзя! На продовольственный склад вы не пройдете! А если пройдете, вас сожрет Левиафан. Вы ведь Элизабет Кросс, да? Этот Левиафан. Это он отравляет воздух. Он убил моих ребят, а теперь душит весь корабль. Я изобрела фермент, который его убьет. Для завершения синтеза нужен был лишь жидкий азот. Но те, кого я послала за ним в медотсек, не вернулись. Ваш фермент у меня. Боже мой! Как? Слушайте, его надо ввести в тело Левиафана. На склад не пройти. Но есть другой способ. Придется рискнуть. Мы уже рискуем скончаться от удушья. Мои коллеги мутировали. Все они связаны с Левиафаном и выдыхают его токсины. Но Левиафан тоже связан с ними. То есть, если вколоть фермент вашим коллегам... Он дойдет прямо до сердца Левиафана. Найдите хрипунов. Прекратите их мучения. А когда эта сволочь ослабнет, мы вышвырнем ее в космос. Давайте смотреть, что у нас здесь. Катсцена не повторить по-старому. Я умру. Кажется, улучшение трубореза. Чем не пользуюсь, тем не пользуюсь. Забрал, кстати, еще чехол сегодня для силикона. У меня был стандартный силиконовый. Мне стало любопытно. Есть какой-то такой вариант, чтобы меньше грелся. Ну, вариант выберем. Из предложенных это получается либо пластик,
отверстиями. Да, пластик лучше отдает тепло. Можешь послушать, что слышу. Ничего, никого. Блин, можно срочно улучшать эту пушку. Что же тварь? Сука! Да вы, блядь, издеваетесь. Вижу. Еще один. Да прогори, что ж, до хрустящих корочек, ебанат. Пиздуси. Да. Да-да. Получен вызов охраны. Охрана, доктор Кросс. Отсек гидропоники. Попадание в корпус продовольственного склада. Похоже, шальной астероид. Есть пострадавшие от декомпрессии. Нужны медики и организованная эвакуация. Боже, что это за дрянь? Покинуть склад! Оно живое! Как оно может быть живым? Все, весь осознал, собран. Так. Вот это оружие, кстати, я тоже хочу опробовать. Это что-то типа дробовика. Доступ подтвержден. Ну, вы поняли, да? Обнаружен ядовитый объект. Токсичный объект удален. Он расстроился.
Убедитесь в себя, хорошо. Выпиздишь. Ну-ка не надо мне тут это. Это снова Лиз Кросс. Так и не спросила, как вас зовут. Айзек Кларк, инженер корабельных систем. Инженер? Встречали Джейкоба Темпла? Нет, не встречал. Но я и сам кое-кого ищу. Доктора Николь Бреннан. Бреннан. Не та, которая помогала людям выйти из секты Да, Винтоуна? мама к ней ходила. Так мы и познакомились. Надеюсь, она жива. Наши юнитологи плохо воспринимали посягательство на их веру. А уж после смерти капитана совсем с ума сошли. Сначала глянем на второй этаж. К северу. Вот. Интересно. Доктор Гейгер Уолт. Внимание! Камера Круста. Зафиксирована инородная биология. Так, сейчас по классике жанра мы этот пестр скидываем. Попробовали. И пока что больше от него не требуется. Все. Понятно. Зона невесомости. Ну, тут треба дальше Зона позабрать. гравитации. Понятно всё. Полагаю, да? Зона невесомости. Ага, понял. Нахуй. Зона гравитации. Гори, солнышко, гори. Гори, моя радость, гори. Зона невесомости. Зона гравитации. Ладно, давайте дальше.
И что, серьезно, никто не выйдет? Обнаружен ядовитый объект. Токсичный объект удален. Что в том мире? Обнаружен ядовитый объект. Айзек, где ты? Помоги. Токсичный объект удален. Противная хуета, сука. Пизду. Айс, я тут раскопала записи Кросс. О, боже мой. Господи. Кендра? Это он? В конце коридора. Стой. Он ушел. Помахал мне и... Прости, Айзек. Забудь. Камера заглючила. Мне привиделся младший братик. Глупо, да? Такого ведь... Быть такого не может.
задание все равно сведет на наименьшем пути. Зона невесомости. Ну, телепизм. Зона гравитации. Обнаружен ядовитый объект. Да слушай, ты, сука. Извиняюсь. Секунду. Извиняюсь. Тут кордон. Ты все никак не сдохнешь, да? Тварь. Токсичный объект удален. Зона невесомости. Зона гравитации. Целеустремленно. Номер и все остальные. Сука. Сука. Заебали. Блять, может реально вторично уже взять свой пистолет. Потому что резак вроде крутая, мощная штука, но... Наверное. Как оказалось, понял.
ладно. Вполне логично. Обнаружена опасная аномалия. Активирован режим карантина. Сука, ты блядский. Ну что свою ёбок. Режим карантина снят. Интересно, силовой пистолет способен сбить броню с этой хуйни? Обнаружен ядовитый объект. Спасибо. Ты где тут, блядь, ядовитый объект? Ты мешаешь творить. Токсичный объект удален. Обнаружен ядовитый объект. Урон 100 единиц. Емкость. Ладно, пока не кладем. Токсичный объект удален. Так, а что за дверь? Кажется, это будет странно. Обнаружен ядовитый объект. Токсичный объект удален. Ёбаный. Что сдохнул ты? Тупой. Ты заебешь, ты ублюдина. Что я? Нет. Серьезно. У меня же есть ключ-карта. В чем проблема?
Ну. Я ж находил его 100%. Не понимаю. Обнаружен ядовитый объект. Здесь вот еще. Спустим, все выложится. Токсичный объект удален. Не понимаю. Давайте посмотрим с другой этаж. Может, чисто миссия была. Ах ты ж сучонок. Ну ты не вылазь больше оттуда. Ладно. Ничего даже не оставил. Нас посылали на рутинную починку, а тут такое. Мне мертвый брат на камерах чудится. Вокруг одна смерть. Представь, если обелиск попадет не в те руки. Ты опять про CSC, что ли? Я просто подумала. Если какая-то корпоратская гнида попробует его забрать, мы должны будем их остановить. Твое «если» будто вовсе не «если». Разуй глаза. Где Хэммонд? Чем он там занят? Не знаю, но если продолжишь отвлекать, скоро нам будет неважно. Это точно. Серийные зоны требуется пройти обеззараживание.
Зона невесомости. Чё? Где? Блять. Там ставится, что это я уже понял. Да блять. Охуенно. Пиздата. Заебата. Да, блять. Где я? Ну где эта тварь? Пиздец, блять. Да ёбаный ты пока, ёбаный. Нет. Да ты, блин, сдохни тоже. Злобный пиздец. Зона гравитации. Внимание! Сбой термодинамических очистителей. Отойдите от фильтров. Внимание! Сбой термодинамических очистителей. Отойдите от фильтров. Пизду.
очистителей. Отойдите от фильтров. Внимание! Сбой термодинамических очистителей. Отойдите от фильтров. Обнаружен ядовитый объект. Привет, ёбаный. Токсичный объект удален. Внимание! Сбой термодинамических очистителей. Отойдите от фильтров. Серьезно? Айзек, ты мне очень нужен. Спаси меня. Обнаружен ядовитый объект. Токсичный объект удален. Это... Просто надо, блядь, где-то питание еще надо открыть. Ну, сука, не работает.
совести. Твою мать. Обнаружен ядовитый Ах объект. ты ж шлюхина дочь. Токсичный объект удален. Стоять. Ладно, брал. Не такая. Болезнь Левиафана замедляется. Кросс, что-то есть. Видимо, фермент сработал. Такой дозы можно сделать вертолет растворить. Так, открываю продовольственный склад. Идите туда и впрыгните эту тварь в космос, пока она срабатывает. Говорит Лиз Кросс. Отсек гидропоники. Я должна записать их имена. Хидака. Хоули. Антонов. Марк. И много других. Не знаю, сколько газа они вдохнули, но я видела, как они мутировали. С треском их легкие прорастали. Ой. Джейкоб. Джейкоб, Джейкоб. Я люблю тебя. Мне так страшно, ведь я знаю, как убить Левиафана. Я должна остаться, пока не отплачу им за всех ребят. Наверное, это смело. Что-то еще есть, что можно достать только в полете. Смотрим, что Зона гравитации. он ты. Ты никак не сдохнешь, да? Иисус! Теперь мы узнаем, что можно еще и так повредиться. Каждый день мы узнаем что-то новенькое. Силовой пистолет.
лазером с 30 минут. Борис. Верхом обиделся. Я так и буду забывать про это. Первую серию завершаем на таком моменте. Всем спасибо, всем удачи!